Здравствуйте, друзья! Меня зовут Знайка. Мы, коротышки, живем в цветочном городе. И у каждого из нас есть свое имя и свой характер. Меня в городе прозвали Знайкой, потому что я очень люблю читать книги. Вот мои друзья: музыкант Гусля, доктор Пилюлькин, Гунька, Торопышка, поэт Цветик, Авоська. Я зовут Незнайка, потому что я еще не решил, чем буду заниматься, когда вырасту. Мне хочется делать то одно дело, то другое. Однажды я решил стать художником, и вот что из этого вышло. Художник Тюбик подарил мне свои старые кисточки и краски. Сделаю подарок друзьям, нарисую их портреты, то-то они обрадуются. Портреты? Молодец, Незнайка, я никогда так в жизни так не смеялся. Подожди, это что, я? Нет, это не я, это плохой портрет. Ты лучше его выброси. Зачем выбрасывать? Пусть лучше повисит. О, Незнайка, походу ты заболел, у тебя глаза заболели. Ты когда видел, что у меня вместо носа градусник был? Придется тебе по ночам таблетки давать. Нет, я уже понял, что портрет очень плохой получился. То-то. Привет, Гунька, я и твой портрет нарисовала. И это я? Ты, смотри, как похоже. И вовсе не похоже, а ну снимай его, иначе не буду с тобой дружить. Еще чего, и не подумаю. Привет, Пипик, я и твой портрет нарисовала. Никогда не видел такой антихудожественной мазни. Дикая фантазия. Когда-то у меня был красный нос, зеленые уши, синие губы и оранжевые глаза. Отдавай обратно краски. Хочешь, Гунька, я тебе твой портрет подарю, а ты за это со мной помиришься? Ладно, Мир, только если еще хоть раз нарисуешь, больше ни за что не стану мириться. А я больше никогда не буду рисовать. Рисуешь, а никто даже спасибо не скажет. Все только ругаются. Не желаю больше художником быть. Милый дорогой Гусля, научи меня, пожалуйста, играть. Учись. На чем ты хочешь играть? А на чем легче всего? На балалайке. Нет, она слишком тихая. Мне нужно что-нибудь другое, погромче. Флейту, например. На тебе флейту. Попробуй. Хороший инструмент. Громко играет. Да, я вижу, ты совсем не способен в музыке. Это ты не способен, ты просто из зависти так говоришь. Ты хочешь, чтобы только тебя хвалили и слушали. Ничего подобного. Играй сколько захочешь. Перестань сейчас же, от твоей музыки уши болят. Это ты просто к моей музыке еще не привык. А я и не хочу привыкать. Больно надо. Да прекрати со своей противной флейтой. Ходи отсюда. И куда же мне уходить? Иди в поле, там и играй. На меня там некому будет слушать. А тебе обязательно надо, чтобы тебя слушали? Обязательно. Моей музыки не понимают. Не доросли до моей музыки. Вот когда дорастут, сами попросят. Да поздно будет. Братцы, послушайте, какие я стихи сочинил. Ну ладно, что за стихи? Это я про вас сочинил. Вот, послушайте сначала про Знайку. Знайка шел гулять на речку, перепрыгнул через овечку. Что? Когда это я перепрыгивал через овечку? Это только в стихах так говорится. Вот, послушайте про Торопышку. Торопышка был голодный, проглотил утюг холодный. Братцы, что он про меня сочиняет? Никакого холодного утюга я не глотал. А я и не говорю то, что ты холодный утюг глотал. Я ведь никакого утюга не глотал. Ни горячего, ни холодного. Послушайте про Авоську.
У Авоськи под подушкой лежит сладкая ватрушка. Враки, никакой ватрушки у меня нету. Братцы, может, прекратим это издевательство? Мы же не можем терпеть и слушать, как он врет про всех. Ну, раз вы не хотите, я пойду почитаю соседям. Что? Ты нас позорить и перед соседями будешь? Только попробуй, потом домой можешь и не возвращаться. Ладно, братцы, не буду. Только вы не сердитесь на меня, я больше не буду. Ладно, Незнайка, мы в тебя верим. На шагающих хотят быть похожими, хотят быть похожими, хотят. Можно хвостика прикнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, нет, не зря поет душа. Даже толстый бегемот, неуклюжий бегемот, а куда не отстает.